Добрый день, меня зовут Роман, компания Класс. Сегодня я хотел вас, вам представить кресло, которое называется Бамбо Дисней. Вы само название говорите самой себе. Это детское кресло из мультика Уолта Диснея. В данном случае это кресло про винни -пух. Все вы прекрасно знаете этот мультик. Прекрасный, любимый все времена мультик про беженка, который смотрели, я думаю, и вы. И смотрели, смотрят сейчас наши детки. Классный мультик, очень позитивный, очень приятный, с прекрасными озв озвучаниями. По, что касается конкретно данной модельки. Обивочка а – это 100% экологически чистый ситец. Материал классный, хороший, очень прочный, легко вытирается, забывается без проблем. Кресло имеет небольшую компактную спиночку, Подарили для деток дошкольного или первого класса школьного. Первый, второй, третий класс это будет для них очень хороший, оптимальный вариант. Сиденье. Небольшое, компактное по размеру. В передней части есть специальный кос. Скос для того, чтобы ребенок, когда сидит в этом кресле, ножки не пережимали скриносные сосуды и ножки не затекали, не уставали при длительной работе. Что касается механизмов. И вот то кресло справа есть рычажок которая опускается до минимального уровня, который практически ребенок 3 годика, и, соответственно, поднимается до уровня более высокого ребенка, более взрослого. Спинка регулируется. С помощью этой винтика она регулируется по высоте. И фиксирует там удобно, в зависимости от того, какого роста ребенок. И такой же есть винтик, который находится вот здесь, под сиденьем. С помощью этого винтика вы регулируете глубину спинки относительно сиденья. Кресло в опущенном состоянии, да и не в опущенном, в принципе, потому что оно без подоконников идет, заходит под любой стол. То, что оно без подоконников, это сделано для того, чтобы ребенок на них не опирался, особенно в дошкольном, в юном возрасте, и не зарабатывали все с колес, и как бы, люди специально об этом позаботились уже. Данный модель кресла имеет крестовину пластику. На самом деле она пластика, а, ну, точнее, она пластика, целевитая, но внутри есть вот такие специальные ребра жесткости, которые рассчитаны на вес, до 140 кг. Ну, естественно, понятно, это детское кресло, но выдержит вес любого ребенка. По поводу роликов. В вот у модельке ролик, ролики со пластиком, они такие красивые, разноцветные, потому что это детское кресло. Но бывает такая ситуация, что у вас дома будет покрытые ламинат или паркет, и вы не хотите, чтобы у вас его царапал, убивал пол. Для этого есть ролики специальные. Пластик, они, к сожалению, одноцветные. Что-то еще не придумали цветные, ну, что пойдет. Но обрезиненные. То есть пол не будет царапать, и не будет рахтеть, шуметь еще лучше у своих. Хорошее детское кресло, компактное, маленькое, прочное. Деткам понравится, благодаря своей красивой детской расцветочке. Рекомендую. Если будут какие-то вопросы, всегда обращайтесь в наши салоны.